Повертаємось до студії Еспресо Ті Доброго дня. Сьогодні 31 грудня. Новорічний настрій у нас на телеканалі Еспресо. Ми підводимо підсумки. До нас у гості приходять сьогодні до гостьової студії і відомі політологи, і співаки, і журналісти. І ми намагаємося говорити про результати року, що минув. І зараз до мене в гості завітали співаки гурт Хамерман. Знищує віруси. Давайте їх привітаємо. Прямо зараз для вас відбудеться перформанс. купить венок. А можно попросить музыкантов играть громче? Уже в который раз пожрем и набухаемся И мордой в унитаз. Но говорят он помер И это событие Под вопрос поставило И наше бытие Умер дружок, съешь пирожок Умер дружок, съешь Прозреют лица на днях рождения Снова будем рыгать и веселиться Не потому, что солнце правда светит После конца опять нам кажется Что нету никакого Пенит Абсолютно новий тип культури, який ви сьогодні бачите на еспресо ті видатний гурт українських амер не знищує віруси, який дуже люблять не лише в андерграунд культурі, а й взагалі хлопці, вітаю вас. Доброго дня! Проходьте чи ні. Краще стійте. Ви всі на камері. Я розкажу про вас трошечки більше. Володимир Вово, Пахолюк, гавряща голова. Як вас представив Альберт Олег Цукренко, доброго дня! Дякую, Добрий що день. прийшли. Добрий день, дорогі! З наступаючим вас раждеством! Новым роком. У меня такая проблема. У меня какое-то время назад вот, частичка мозга, которая отвечает за возбуждение перед Новым годом, отмерла. Я его уже не чувствую. Поэтому поздравляю вас всех с наступающим Рождеством. А чему Невичевает Нового Рока? детство закончилось, взрослая жизнь. То есть инфантильность закончилась. Конечно, да. Это то, что должно произойти в конечном итоге с нашим обществом и то, что должно произойти с россиянами для того, чтобы закончился тот беспредел, который сейчас происходит. Как только они повзрослеют, потому что нужно нести ответственность за все, что ты говоришь и делаешь. Это же касается и наших братьев сепаратистов, которые живут в Луганске и Донецке. Друзья, пора взрослеть, пора взрослеть. Вы же работаете по Божьей заповеди, отрабатываете грехи. И Надо взрослеть и понимать, что ничего просто так не приходит и не уходит. Альберт, витаю вас в студии. Привет. Альберт Олег Цукренко. Надзвичайно. Как стало так, что вы и Альберт и Олег? А, м -м, Альберт, это. Э, в... Это в честь английского короля? Да, да, да. О, ты расскажи. А Олег. Э, Олег э, это в честь Олега Попова. И... Володимир говорив, я б хотів, щоб Альберт розказав також свою історію нового року. Чи ви святкуєте новий рік? Чи є у вас різдвяний настрій? Чи у вас його також вкрало дитинство? А, дитинство у мене також закінчилось, але настроєння все-таки є, воно зізнано маленькими двома дітками, якими вчора принесла йолочку вот. дітям. Так, так. Вони вчора ходили, які менше разу в 4 Были счастливы и... Да, зверь, но при этом я хоровой. никакой, я не зверь, не изувер. Я тоже отмечаю Новый год по причине того, что я заядлый конформист. И я просто не могу игнорировать радость своих ближних. Я смиряюсь и вместе с ними, значит, бухаю, веселюсь и потом мордой в унитаз. Салат. Вот. А как так сталося, что вы, интеллигентные люди, в звичайному житті в результате проявляетесь творчо в таком выгляде, в котором вы зараз у нас в прямом эфире и проявляетесь? Вы знаете, какая проблема? Я уже не помню, кто сказал, что базовое образование оно не может обойтись без оперы и без балета. Поскольку у нас опера и балет, ну, по крайней мере, в суммах в 80-е годы, когда мы с Альбертом возрастали. заминида сумская школа, понятно? <laughs> да, да, о, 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 практически отсутствовал. У нас, я помню, мы ходили только на опереты. То э, интеллигентами нас можно назвать весьма условно, условно. А поскольку так, то ничто не мешает нам, так сказать, вкушать запретный плод альтернативной культуры. А как много прихильников сформировалось у вас за 2014 год? Огромное количество. В этом смысле год был э... Плитным. Урожайным. Это был, да, это был для нас э, аудиторный такой большой скачок, потому что было два э, крупных события, фестиваль 16+, и Google fest во время которых на э, «Двух идиотах в трико» обратили внимание даже серьезные критики, э, количество людей э, на концертах увеличилось заметно, э, наверное, поэтому вы нас сегодня в студию пригласили. Можливо, в тому числі це ми запитаємо у наших гостєвих редакторів. Насправді жартую. Якщо говорити про те, яким для вас є 14-й рік, яким він був сьогодні 31 з -е число, і час підводити підсумки для багатьох людей. Ви як музиканти розвинулися? Ви тільки що пояснили, чому про вас почали говорити? Вас почали запрошувати, ви почали збирати більше аудиторії. А ви, як люди, як, от Альберт Олег і Володимир Вова, як люди, як ви еволюціонували за цей рік? Смотрите, яка ситуація сложна. У нас у украинцев, у всех очень большая проблема, потому что на восточную Украину очень сильно влияет Курская магнитная аномалия, на э, центральную – Чернобыль, а на западную – Европа и США. И поэтому у нас у всех очень плохо с памятью. Э, вот эти вот все штуки по поводу подведения итогов, вспоминания себя в прошлом, они, в общем-то, э, несколько несут такой формальный оттенок, потому что на самом деле средний украинец, к которому мы себя причисляем, он помнит хорошо только то, что было там пару дней всего лишь назад. Слабкая историческая память, как це говорят специалисты. Да, да. Мы закончили на тому, что вы его говорили про 2014 для вас про изменения, про эволюцию. Давайте продолжим. Ну, во-первых, мне 40 лет исполнилось в этом году, у меня есть комплекс Джона Леннона. А он актуализировался еще в связи с событиями в стране, поэтому я стараюсь большую часть времени проводить дома, никуда не ходить, в пьяные драки не встревать. Фух. Очень сложный год. Мне кажется, что вот он явился еще одним таким серьезным этапом развития гражданского общества в Украине. Все наконец-то перессорились. Показали друг другу зубы, друг друга там забанили, перебанили, перестали ходить в гости. Это на самом деле хорошо. Вот кто бы что ни говорил, это все на самом деле хорошо, потому что люди показали свое нутро, свою сущность. Оказалось, что э, все-таки подав подавляющая часть украинцев, это люди, э, у которых э, головной мозг э, чуть больше, чем э, грецкий орех. Э, э, у нас все хорошо, все нормально. И самое главное, что вот э, пошла же цепная реакция. Э, э, украинский вопрос разделил не только людей в Украине, но и людей uh, в Штатах. Я, например, uh, очень долго, много, uh, не совсем плодотворно общался с своими друзьями uh, в США. В общем, все uh, начали меняться. Это очень здорово. Это очень здорово. Потому что без изменений мы скоро превратились бы в пугало уже, в чучело. Вот это в то, что у нас было. А как вы думаете, эти изменения, они вообще чем на самом деле характерны? То есть, что есть основными причинами этих изменений? Ну, на самом-то деле все закончится апокалипсисом. Со светним. Да, да, да. Приедут, приедут вот эти вот всадники, трубы вас трубят. И кстати, кстати, сегодня сегодня всадники апокалипсиса такого микроапокалипсиса заедут в клуб Клоузер на Подоле, где uh, в новогоднюю ночь состоится концерт uh, группы группы Хаммерман, еще вирусы, на который uh, мы вас и приглашаем. Uh, если uh, вы не знаете, что, шановные глядачи, где провести, если вы и вы не знаете, где провести Новый год, то, пожалуйста, клоузере на Нижней Юрьевской улице, что на Подоле о 12 -й. Да, да, да. Мы еще там, 13 будем, мы там будем даже раньше, так что приходите, вы сможете угостить нас выпивкой, проведем время вместе. Uh, Жуткие розыгрыши, бесполезные призы, хаммерман еще вирусы в клоузере сегодня на новогоднюю ночь. Вы спрашивали о атрибутах изменений. Самый главный атрибут э, взросления общества – это, конечно же, кровь. Кровь никто не отменял. Давайте вспомним, как развивалась э, э, самая… Э, Сильная демократия, самая страна, которая уравняется сегодня весь мир. Давайте вспомним, как развивались штаты. Э, вспомните, сколько там людей поубивали. Так что, в общем, все нормально. И, конечно, не хотелось бы, чтобы мы повторяли э, эти ошибки. Хотелось, чтобы мы как-то вот так вот хитро э, въехали в цивилизованный мир э, как-то вот так, вот как голландцы это сделали, но пока что не получается. Не получается, потому что у нас очень хорошие соседи. Фух. И вот она нас стримуют, на вашу думку. Да безусловно, они же э, очень сильно влияют на способ мышления очень многих людей. Очень. У меня вот э, любимая бабушка. В этом году у меня бабушка Катя умерла. А у меня теперь все ни бабушки, ни дедушек нет. В этом смысле год был трагическим, потому что количество любви резко сократилось. С другой стороны, у меня появилось э, какое-то количество новых друзей. Вот. Я познакомился со своими соседями, не скажу, что я очень рад этому знакомству, которые постоянно дрелят в дверь, и когда их просишь, там, ребенок спит, они все равно дрелят, хочется отлупить их черенком от лопаты, но я надеюсь, что все-таки эти люди. Вот это, это вот э, пример э, ватного мышления. Это когда вот я сижу в своей квартире, и мне вообще все равно, что происходит вокруг. Вот. А э -э. как много такого ватного, взагали, типа мышления в Украине, в украинцев? Да много же, много на самом деле. Я же говорю. Навіть ведь сама змея, осталось. Да, Чернобыль, Чернобыль, Курская аномалия, Европа. Эти факторы отменять нельзя. Это всегда будет воздействовать. Э, вот эти вот все гомосексуалисты. Наши люди очень почему-то боятся гомосексуалистов. Э, поэтому э, Таких людей было и будет много. Слушайте, ну, мы вот ездили, э, я наконец-то там э, в 40 лет попал в Америку, посмотрел, как там живут люди. Вот там тоже вот американских ковбоев вот из Техаса, которые плюют себе под ноги, и ходят в шапках. И если ты пришел на пляж, э, ну, в плавках, в которых у нас обычно ходят, не в шортах, в этих кугутских, у них там все ходят в этих кугутских шортах, а в обычных плавках. То все, значит, тебя могут на виллы там... Не шум... такие, как си. Да, очень, там такого тоже очень много. Вот станция Ямайка на Лон-Айленде, дорогие друзья. Или мы поехали на Брайтон-Бич. Слушайте, слушайте, это Советский Союз 88 -го года. Это ужас. Там ходят вот эти вот тетки. Э, в там час зупынився. Я целый да. рик там жив и працевал на Брайтон-Бич. Там, справа, час вот, вот в Шлепанцах, во Вьетнамках ходят вот эти тетки и приносят тебе разогретые пельмени по 20 долларов за порцию. Это же ужас какой-то. Вот это вот, и это такой анклав Советского Союза. Там вообще ничего не поменялось и ничего не поменяется пока опять там не начнется вот эти вот как в лондоне вот э, э, урбанистические процессы пока опять туда не приедут итальянцы потом э, негры потом евреи вот когда там вот это вот начнется э, нормальное развитие тогда там сметут все эти русские рестораны там же океан там так красиво и вот посреди вот этого вот как бы рая на земле э, союзный, союз кошмар и доллары причем ходят я вообще не понимаю какая ситуация ужас альберт Ваш 2014 й визначний якими змінами, якими метаморфозами, через які ви пройшли та, можливо, ваша родина? А, а, моя старша дочка пішла в садик, а, младша дочка готується до цього. А так, напевно, все, як у всіх. Покупаються Євр... пластинки Девіда Боу і по-прежнему. Так, як у всіх. Вот. А... так, ну что, неврозы все связаны с, там, с ежеминутным прощением новостных лент на «Украинской правде» и там еще нескольких. Вот. В последнее время, ну, это я просто расскажу про свои, как бы, такие стыдные вот так. грешки. Стыдные грешки. Вот. В последнее время я получаю удовольствие от чтения э, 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 рашистских э, пророков, типа Эльмирида, э, Просвирнина и э, кто там еще, Альшанского. У них сейчас вот такая вот паника и э, занепад, как будто бы война у них в стране, а не у нас. Я читаю это з большим удовольствием. Хоч как-то происходящего в стране и, и вокруг нео. А це створює очікування того, що це до чогось призведе в Російській Федерації. Плани не спрацьовують? Можливий розпад. Может быть, но не, ну, я не знаю, я не политолог, как бы я сейчас буду говорить какие-то. Мне кажется, что какого Да, говорить. что какого то там скачка, какого то там перелома не произойдет, будет будет но очень Да, Туда очень... упадет очередной тунгусский метеорит, потому что там живут на Челябинском, там постоянно там такая зона у них вот туда постоянно что-то падает, туда упадет. За оч... земли. Туда упадет очередная какая-то фигня и под воздействием электромагнитного излучения у них там начнет происходить изменения в мозгу. Хлопці, якщо говорити ще глибше про 2014 про українців. Якщо про свій досвід, про свої зміни своїх сім'ї ви розказали. На вашу думку, як сильно українець змінився свідомо? Наскільки свідомішим він став? От ви говорите, що вата залишається. Ватність головного мозку, так, наскільки я розумію. А Які покращення відбулися? Не Януковича покращення, а справжні. Що поліпшилось? Я вже говорив. Про... Я очень люблю Кроненберга. Главный пафос в фильмах которых – это э, вот такое, проявление сущности, проявление сущностного в человеке, когда сбрасывается маска одна, и под этой маской мы видим что-то другое. Так вот, в этом плане э, Украина явила в лице, понятное дело, там небольшого количества, там, я знаю, сколько там, э, третье может быть население, явила миру вот свое истинное лицо показала весь потенциал нашей нации вот даже всю бездонную бездонное море Доброти, сочувствия, которое тут у нас ви когда-нибудь видели шу э, перепащували посты про 20 овчарок, которых хотят усыпить в связи з расформированием батальйону. Такого раніше не було. Ми всі вот как-то стали там чуть консолідувалися Чу -чу -чу. в цьому как-то. Все. все, вот э, я не знаю, такой феєрверк любви. All you need is love. Вот это происходит. Это очень здорово, очень классно. Вова Альберт, мені підказує, що на жаль, час вичерпується, тому що ще маємо показати рекламу і ноукоменти з привітанням українців. Залишається по 30 секунд буквально на кожного. Побажання українцям, на жаль, пісню вже не встигнемо заспівати. Давайте Зальбето розпочнемо. Давсім живим в 2015 році. Как бы. А там далі Вова. І всім залишитися живим після смерті. <рес> Хаммерман знищує віруси у нас у гостях. До зустрічі, шановні глядачі. Зараз для вас спеціальне привітання, яке підготували фанати Еспресуті та України, а також українські військові.